Всем привет, друзья! Дэвид Кто Мастера. Все-таки я решила снять для вас обзор и распаковку. Вдруг кому-то будет интересно. Что по ценам покажу, расскажу. Спрашивайте в комментариях. По чеку тоже посмотрю. С некоторых цен, честно говоря, я вообще в шоке. Это ужас. Раньше этот магазин у нас был оптовый, а сейчас все везде подорожало. Смотрите. Сумма чека 17 863 рубля. Плюс такси туда-обратно. И плюс на улице еще на базарчике кое-что закупили. Смотрите. Начнем с самого моего любимого. С выпечки. 2 пирога с Владикавказа. С творогом и с вишней. Песочное тесто. Это тоже мой любимый чай. Ну и не смейтесь. Я люблю чаи без запахов. Иногда Гринфилд. Вот этот нури я просто очень обожаю. Здесь интересные какие-то новые финики. Карамель вообще терпеть не могу. Ну это, наверное, тетя с мамой себе купили. Я любила, знаете, какую карамель? Снежок или как-то называлась, такая белая, и там вот такие вкрапления были. Не знаю, как объяснить. И гусиные лапки. Вот такую карамель я любила раньше. Сейчас вообще от сладости уже плохо. Так, смотрите, финики купили. Почему-то 5 пачек. Ну, наверное, на потом. Ничего не дешевеет. В любом случае, только дорожает с каждым днем. Здесь 3 пачки масла хозяйства. Это спред, я в курсе. Но я такое люблю. 3 стаканчика сметаны, фермер. В общем, я люблю все нежирное. Кто меня смотрит давно, вы уже знаете, то, что мама любит домашнюю сметану, творог, а я люблю все нежирное в магазине. Вот сыр сулугуни. Честно говоря, обалдела с цены. По-моему, 450 рублей было написано. Раньше по 200 с чем-то был. Здесь черный перец. Другие приправы мы вообще не любим. Иногда я паприку добавляю, когда курочку жарю. И все. Посмотрите, фасоль. Одна пачка фасоли стоит 300 рублей. Я бы с радостью купила бы на развес на северном рынке домашнюю. Это вся какая-то пыльная, ну свежая, правда. Но я считаю, что за фасоль 300 рублей это дорого. Здесь у нас 3 пачки печенья разного. Юбилейная и типа галетного, но названия разные. Галетные хорошо бывают с кофейком, хотя я больше люблю чай. Зеленый чай на развес и азер чай. Это все не для меня. А вот еще печеньки, крекеры. Так, что у нас здесь? Кормилица кукуруза и где-то я видела горошек. Зеленый горошек тоже кормилица. Это не реклама, но у этой фирмы мне все нравится, если честно. Здесь кизлярский рис, наверное, килограммов 5. Да, 5 килограммов написано. А здесь вот такие вкусные, сладкие штучки. Недавно молока их нет, поэтому сейчас слышно. Какое-то мешание, не знаю. Это сладкие штучки для детишек. Ну, когда будет Ураза Байрам, когда праздник будет для детишек, мама купила. Вот эти 2 коробки и 2 коробки сухариков. И потом еще докупим какие-нибудь шоколадки. Но, судя по всему, все очень свежее, вкусное. Еще начинка малина. Я, конечно, попробую пораньше. И здесь у нас хрустяшки. Хотя в прошлом году я выкинула очень много хрустяшек. Испортились даже в холодильнике. Представьте, когда мы 3 ящика покупали. Так, это уже я на стол поднимать не буду. Еще 1 ящик хрустяшек. Еще 1 коробка сладостей, мешания. Здесь мука вискирюртовская, чеченская наша. Ну и здесь моя любимая, простите меня за это, кока-кола.
На этом первую часть распаковки я заканчиваю. Сейчас все уберу в кладовку, в холодильник, в тот дом на кухню, здесь на кухню, что надо. А потом сниму для вас бытовую, что, поскольку. Кому интересно, смотрите. Пока-пока. Девочки, еще раз привет. Быстро сниму для вас вторую часть нашей распаковки. Тут, конечно, купили не все, что я хотела, но основное купили. Потом поеду еще докуплю. Так, начнем с салфеток. Вот такие обычные белые бумажные салфетки мы любим. Здесь еще какие-то салфетки, пакеты. Быстро снимаю, потому что и зарядки мало, и надо все быстро убирать в кладовку. В общем, 2 часа они закупались, и 2 часа сейчас это все надо будет убирать. Но хватит, конечно, на несколько месяцев. Просто по мелочи надо будет докупить, и все. Смотрите, перчатки. Это, наверное, когда азелитом пользоваться. Это я один раз без перчаток хорошенько от души помыла печку. Думала, 10 минут быстренько справлюсь. Сама мыла 1,5 часа. И все руки у меня были, пальцы были прям в дырках. Ну, вот такая вот вредная химия. И без нее никак, и с ней плохо. Желтенькие губки. Почему это желтое с синим? Очень интересно, что за цвет. Какое-то мыло Рояль. Я люблю хозяйственное мыло. И да, вот такие мягкие. А без хозяйственного никуда. Я и своим больным всегда советую хозяйственное мыло. Там и дезинфекция, и вообще пользы больше, чем от всяких отдушек и от запахов. Вот тут лампочки. 2 маленькие, 2 большие, по-моему. Здесь тоже желтенькие губки. Мой любимый порошок Чайка. Как вы поняли, я большая патриотка. Начиная от лекарств, заканчивая бытовой химией. Люблю в основном все советское и российское. Ну, иногда, конечно, что-то импортное покупаю. Так, здесь у нас 5-литровое хозяйственное мыло. Здесь тоже жидкое мыло 5-литровое. Ну, когда в больших объемах, наверное, выгоднее, не знаю. Здесь мыло с лимоном. А вот это мое любимое средство. Гель мыло. Оно очень плотное, густое и без всяких запахов. Тут стандарт, а тут какое-то оливковое. И посуду мою, и руки мою. И вообще очень удобно. И смывается быстро, и пенится хорошо. Это не реклама, девочки. Я ничего не продаю, я ничем никогда не торгую. У меня бы это и не получалось бы. Ой, уже от этих запахов аллергия началась. АОС. Обычный, простой АОС. Вот эти российские шампуни мама любит. Я люблю чистую линию. Пемолюкс, Чистин, какой-то Бинго. В общем, моющих накупили на пару месяцев. Вот такой красивый тазик, чашечка. Пластмассовый цвет такой красивый, светло-серо-голубой. Не знаю, у нас этого добра было навалом. Ну, может, тетя захотела, не знаю. В общем, друзья, по-быстрому все сняла. И ваше время, чтобы не занимать, и свое время, чтобы не занимать. Еще раз покажу вам чек. 17 863 рубля. Почти 18 тысяч. Плюс такси и плюс кое-что на улице купили. В общем, желаю вам всем хорошего дня, отличного настроения. Масера дебятки дохал. Мне сейчас это все убирать и убирать. После этого тут все надо помыть, потому что запахи вот этих порошков все не переношу. Мы все аллергики, можно сказать. Пишите, какие цены у вас в городах, откуда вы нас смотрите, где вы живете. Давайте побольше с вами общаться. Еще мне надо будет закупиться для кошечек консервы,
сосиски почти заканчиваются, половину еще сахар раздала, и молочко надо будет закупить. Для детей потом шоколадки куплю, на Авито смотрела всякие, джумка, не джумка, ну посмотрю, когда сама выйду, тоже куплю. Просто обычно мы вместе ездим в этот магазин, и там еще я слышала, рядом есть какой-то новый оптовый магазин, там родственница закупается для своей кафе-столовой. Значит, там тоже хорошие цены. А здесь просто нам привычно. Где-то на Брагунской мама ездила, там вообще непонятно, большой как склад. А тут все на полочках, примерно что где стоит, знаем. Чуть-чуть там переделали, конечно, убрали вот то, что посуду продавали, постели. После этого я не ездила. В общем, я там не была, наверное, больше полугода. Вот такие у нас дела. На сегодня работы достаточно. Я, правда, собиралась на Беркат кое-что купить, но уже, конечно, не поеду, не успею. У нас уже жара. Массер Мархниш дал обалдел. Моя мама и моя тетя, и вторая тетя с Аргуна держат целый месяц. Честно говоря, я объясняла, я говорила. Хоть я врач, но они меня не слушают. Я говорю, кто болеет, у кого возраст, тем к элахду, наоборот. Ну как сказать, не мейл, не польза, а наоборот, вред своему здоровью наносить нельзя. Нигде, ни в Коране, нигде это не написано. Ни один мулла, ни один имам это не говорит. Но они вот так держат, хоть им плохо, хоть они бледнеют, желтеют, хоть они все сердечники, у всех давление скачет, но они держат. Поэтому Иштқобш баққынақ шуарт хырбу, массер мархниш везвох кондел обалдел. Мы, конечно, с вами еще увидимся и на Мархниш, и так буду снимать, когда буду выходить в город. Даже по делам, когда выхожу, вы знаете, что я всегда для вас снимаю. Поддержите меня лайками, комментариями. Монетизации, к сожалению, нет, и никогда ее у меня не было. Но если вы вдруг захотите угостить моих котяток вкусняшками, захотите поддержать канал, чтобы я побольше ездила, побольше снимала наш красивый город Грозный и нашу республику, карта в описании. Всем хорошего дня, друзья. Пока-пока. Скоро выставлю для вас ролик. Надеюсь, что вы меня поддержите.